Всем привет, дамы и господа, с вами Алекс Назаренко. Смотрим клип моего фюрера Адольфа Ститлера. Свистит башка. Трек The Best. Я думаю, даже также The Best клип. Правда, по превьюшке я думал, что он будет 2D-шный. А нет. 3D-шный. Людей тут нету. 3, 2, 3, 2, 2. За свист респект, это прикольная тема. О, хоть кто-то другой появился. И вот так всегда я хожу туда-сюда, ни мозгов, ни совести, ни стыда. Дело во мне или вокруг, что в ушах за странный звук. Я вижу, что Максу лень сниматься, поэтому последний клип у нас 3D-шный. У меня свистит башка. От рассудка далека. Все крутят пальцы близко. И тут, куда глаза глядят, меня чуть потерять. У меня свистит башка. Ну, блять, пиздатая 3D-шка. Клипы Сереги Пирата вышли на новый уровень. Если бы не реакции стримеров на топ-50 клипов, топ-100 клипов стримеров, я бы хуй узнал, как выглядит клип Сереги Пирата. И он бы для меня остался как... Пиздато, пиздато. Жду 31 декабря, чтобы включать новогоднюю. Новогодний вайп уже есть. Готов. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, жмите колокольчик, чтобы рассказать новое видео, пишите комментарии. Подписывайтесь на канал, ставьте комментарий телегу. С вами был Алекс Назаренко. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.